Всем привет, ребята! Вы на канале Ясмина Лайфс. Когда день рождения было, я подумала, что мне сделать мелкие и косички. Они у меня будут розовые. Думаю, что будут красивые. Ну, и подпишитесь на мой канал, поставьте лайки, нажмите на колокольчик. Вы увидите, что мы будем делать волосы. Вы увидите, какие потом. И напишите в комментариях, как было с косичками или как сейчас. Вот такие. Вот. Напишите в комментариях. Как лучше, да? Не боишься делать косички? Нет, боюсь, что чуть-чуть боюсь, что потому что в этой девочке еще здесь были хвостка, здесь была лысая, другие косички. Я думаю, что они мне точно так же сделают. Ну ладно, все получится. Приехали в салон. Вот мы в салоне. Только такой. Хорошо. Здесь? Как, довольна? Ну как вам мои косички? Думаю, что они идут, да, если вы думаете, что вот это вот делать такие нитки, нет, это просто мои волосы. Мне как раз нравится все мои косички, но это было очень долго. Уже наступил вечер, скоро спать будем. Конечно, ничего, что у меня короткие волосы. Больно, конечно, было с самого начала заматывать. Ну, дотерпелась вот. Ну, покажи свои волосы. Какие косички красивые. Завтра в лаги пойду, на балет пойду. Смешно, если меня никто не знает, я буду новенькая.
как будто смешно. Ну и ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик. Всем пока-пока. Год с косичками.